Так, видео пошло. Снимаем отчет для хозяйки, которая у нас в Москве. О том, что мы положили плиточку в ванной, в туалете. Красиво все получилось. Очень красиво. Очень красивое окошко для водомера. Вот так вот выглядит очень. Закрывается, открывается, кантик красивый. Здесь будет умывальничек стоять. И ванна. Ванна. Ох, ванна какая шикарная получилась ванна. Вот. И подножки. Подножки есть. Вынято. Очень удобно. Вот показываю, демонстрирую. Оп. Вот. Тоже окошко здесь для сифона. Ванна, очень хорошая ванна, очень качественная. И полочка получилась здесь такая для шампуней. Вот. Аккуратно все сделано, красиво. Вот. Вырезано отверстие для вентиляции. Вот так, Наталья Павловна, видите? Здесь бурик будет, и здесь стиральная машинка. Вот. Вот так вот. Фотоотчет для Москвы. Вот так вот. Ну, мне нравится качество, очень хорошее работы. Молодец, плиточник очень хорошо постарался, все сделал. И дизайн придумала хозяйка, очень красивый. Вот. Мы уже неоднократно ложили эту плитку, но вот этот дизайн, который здесь, он, по-моему, самый удачный. Мне очень нравится. И все. Вот так вот. До свидания. До следующих встреч.